Привет, друзья! Всем привет с Аляски! Сегодня у нас 24 сентября. Сегодня я жду трубочистов. Они придут в 12:30, это где-то через час или полтора. И я решила, что хороший повод мне тоже самой почистить свой камин. У меня вот такой есть здесь набор инструментов. Вот. И я сейчас с метелочкой, совочком здесь все очищу. Я как раз дожгла последние дрова вчера под это дело. И вот все. Сейчас я его просто здесь подмету. Потом дождусь людей, которые его почистят. И потом уже его помою окончательно. В общем, вот посмотрите, что у меня получилось. Такая как бы предварительная пока уборка. Ничего я там не мыла, только подмела все. И вот здесь вот немножечко протерла. И буду здесь доубироваться. Вот так прямо все здесь оставлю после уже прихода людей, которые трубу почистят. И уже потом я приведу этот камин в окончательный вид. Вы не представляете себе, как трудно собрать чемоданы, когда едешь на такой длительный срок. Ладно, на месяц, там один сезон, а когда это и лето, мы собираемся ехать в Таиланд, поэтому нужны летние вещи. Когда это и осень, вот прямо сейчас, когда это зима, и когда у тебя ограниченное число рук, это практически невыполнимая задача. Не хочется тащить лишнего, и физически невозможно утащить лишнего. И опять же не хочется остаться без вещей. Я, конечно, буду докупать что-то в России, в Беларуси, обязательно буду докупать. И вот эта коробочка, одеяльца нет, одеяльца я буду что-то заворачивать, тот же принтер. Решила не брать вот это Сквикино одеяло. Оно просто огромное, ну я и куплю что-нибудь в Питере. Вот эту коробочку запакую. Просто еще то, что вещи перетусовываю, если что-то лишнее, пусть эта коробочка останется вообще на самый последний день. Вот, и вот эти два чемодана собраны, сейчас я их повезу на склад. Хочу сказать огромное спасибо Лене, сестренке. Вот мы сейчас 2 часа с ней, я мерила, одевала, переодевалась. Она смотрела, она отбраковала мои зеленые штанишки полосатые такие. Я сама отбраковала зеленые ботиночки, хотя Лена говорила их брать. Ну вот одна голова хорошо, 2 головы лучше. Мы с ней вдвоем разобрались, что брать, что не брать. Кстати, Лена правильно сказала. Вот, говорит, что тебе надо снимать на видео. То, что вот ты сейчас меряешь, одеваешь, вот эти сомнения, переживания, вот эти перекладывания вещей из одной кучки в другую. Сколько, говорит, женщин бы тебя сейчас поняла и поддержала, и разделила бы твои вот эти мучения и сомнения. Ну, конечно, 2 часа мы с ней этим занимались, все снять было невозможно. Хотя я согласна, что, может быть, надо было показывать какие-то моменты в одежде, вот в комбинировании одного с другим. И ваши советы, конечно, мне в этом деле бы тоже пригодились, что брать, что не брать. Но уже нет на это времени, правда, нет. Вот что взяла, то взяла. Вот что положила, что бросила, то бросила. Это на самом деле, ну что, не прошлые же, не прежние времена, когда в магазинах днем с огнем ничего не купишь. Ну не хватило мне чего-то, ну пошла и докупила. Какие проблемы? Я же еду не в глухую деревню, я еду в культурный город, в огромный город, в Питер. Вот пока суть до дела, нужно мне заменить вот этот вот огнетушитель. Он здесь находится на кухне, около стеночки. Мне кажется, старый был посимпатичнее нового. Там вот и носик такой стальной. Вот посмотрите, у старого здесь и окошечко такое классное, и кольцо железное, и ручечка. Вот прямо видно, какой он качественный, классный. А новый что попало? Здесь непонятно как, здесь какая-то ручка вообще пластмассовая, кольцо пластмассовое. В общем, мне он совершенно не нравится, конечно, но... В общем, у меня даже он не подходит, тот новый сюда, на это место. Надо менять площадку. Вот это кольцо, оно тоже не подходит. Он чуть-чуть пошире тот, поэтому все, я решила оставлять этот. А если меня будут спрашивать, и вот квитанции, чеки я все оставлю, что у меня есть новый. И я его поставила вон туда, в шкаф, в уголок. Его очень легко оттуда достать.
То есть вот так вот, пускай будет 2 огнетушителя в доме. Вот такой подъехал автобусик с лесенками, щетки, тряпки. Yeah. Ну вот, приготовление выполнил. Наверное, сейчас придет, будет изнутри сначала чистить. Okay. Oh, it's natural. Like a real bird. Just a little tap, not much. Yes, ma'am. Okay, thank you. No problem, ma'am. Еду на склад. Везу 2 чемодана сзади, вон у меня лежат. Потом у меня очень много дел опять на сегодня запланировано. Со склада я еду в банк, мне нужно. Потом я еду в магазин, во Фред Майер или в Walmart, купить вот по мелочам то, что у меня осталось. Еще мне нужно узнать по поводу интернета. Как его отключать, когда его отключать. Вот когда уезжаешь, я жильцам интернет не оставляю, естественно. То есть мне нужно будет его отключить. Но я хочу протянуть как можно дольше и сделать это в последний день. Потом надо поехать на почту. И, кстати, забыла проверить почтовый ящик сейчас. Поехать на почту и сменить адрес. Потому что тоже вот не знаю, как они в выходные работают, но сегодня уже четверг. А я уезжаю в понедельник рано-рано утром в 6 утра. То есть у меня остается, если сегодняшний день не считать, пятница, суббота, воскресенье, всего 3 дня. Зашла во Фред Майер. Здесь вот детская обувь уже, конечно, гораздо скромнее. Такая прямо топорненькая, скажем так. А цены даже дороже, чем вот в том детском магазине. Хотя вот кое-что попадается очень милое. Вот 39,99 цена. Вот такие вот кроссовочки, прелесть. Но в основном, вот я вижу, цены дороже, качество хуже, чем те, которые я купила. Покажу вам пистолеты. Такие пистолеты. Тут и ружья. Все на свете. Ножи. Пеленок мне, конечно, столько не надо. Вот здесь аж 14 штук, и они большеватые. Мне, ну, в общем, это все, что есть. Больше ничего не смогла подобрать. И вот сейчас пришла в секцию ремней. И ремни мне, наверное, нужны вот что-то типа таких. Luggage bells они называются. Вот сейчас я куплю парочку, чтобы стянуть клеточки между собой. Мне бы тоже их, конечно, поменьше. Это вот такие прямо вот широкие-приширокие, мне бы потоньше, но больше я ничего не вижу. Решила сегодня проверить новый магазин. Вот он называется Nordstrom Rack.
Это фирменные товары, уцененные. У нас такого в Анкоридже никогда не было, но я слышала, что очень хороший. Вот у нас он открылся совсем недавно, буквально в начале сентября, еще и месяца нет. Я все время ехала мимо и думала, надо зайти, надо проверить. И вот сейчас у меня есть время, я решила сюда заскочить. Выглядит здорово. Ну вот просто для примера покажу систему этого магазина. Вот коучевские очки, коуч. Стоили они $138, а в этом магазине они стоят 68 или 69. В 2 раза дешевле. Ну и вот так вот все остальное. Вот такая прелестная сумочка фирмы Хоба. У меня есть такая же зелененькая, но мне по цвету она практически ни к чему не подходит. А вот эта розовенькая, кстати, подошла бы ко всему. И вот стоила она 140 с чем-то, а сейчас 74. Мне нравится вот эта фирма, и качество, и кожа. Вообще очень хорошие сумочки. Ну вот так уже не буду подробно ни на чем останавливаться, просто пройдусь. Здесь и пуховички, и дубленочки. В общем, отличный магазин. Просто шикарный. Вау, вот это какая прелесть. Я сейчас ее померяю. Тоненькая, притоненькая, тонюсенькая дубленочка. Давайте сначала посмотрим, сколько она стоит. Всего $44, была 100. Вот так смотрится эта шубка. Мне нравится, но она совсем тонюсенькая. И тут вот на 2 пуговичках такая, как бы, летний вариант. Обувь мне не нужна, но тут тоже, в принципе, есть довольно неплохая. Такие кожаные ботиночки, например, стоили 90 с чем-то, а сейчас 59. Ой, какие легенькие, вообще невесомые. Размер мой 8,5. Вот тоже стоили 95, сейчас 59. Ну-ка я их померяю. Очень удобно на ноге. Вот сапожки неплохие. Мягкая кожа, на замочках. Вообще, знаете, я вам хочу сказать, что ничего нет лучше турецкой обуви. Я влюблена в нее, и поэтому уже другую покупать не могу. Поеду в Брест или в Турцию даже и буду покупать турецкие сапоги. И вот то, о чем я говорила. Турецкую обувь одеваешь, и не хочется ее снимать, не хочется умереть. А эта обувь, вот она неудобная, какая-то жестковатая. Голяшка мне не нравится, как лежит. Нет. Какой все-таки кашемир дорогой. Вот посмотрите, свитерочек беленький, ну прелесть, мне он очень нравится. Он такой даже не белый, а как бы кремовый, он как моя дубленка. Он стоил $278. Вот сейчас он по 59,97. Его дважды снижали до 130. Вот сейчас 59,97. Ну, посмотрите какой. Сейчас я его померяю, наверное. А вот еще такой серенький, посмотрите. Вот он стоил 276, а сейчас по 109. Ну вот, я решила все же померить эти кофточки. Вот беленькая. Знаете, кстати, хоть и легла, но очень даже ничего она так легла.
Ну, вот так смотрится серенький. Хотелось бы немножко поменьше вырез. Ну, а так очень комфортно. И вот эта эсочка, ну, она совершенно свободна. 2 меня войдет сюда. Ну, и еще померила синий. Синий вообще, посмотрите, какой. Размер эсочка, ну, он вот огромный просто. Нет, синий не очень на мне сидит. Самый лучший все-таки, наверное, вот этот бежевенький. И по цене, и по качеству. Он такой как бы классический. Очень комфортный. У меня, правда, такого цвета уже куча свитерков. Я все такого цвета. Детских сколько здесь. Боже мой, какой выбор. И хорошенькие есть тоже. Мне уже, конечно, не надо. Я уже купила. Но давайте просто по ценам прикинем. Вот, например, какие-то такие ботиночки. 6 как раз наш размер. Вот они стоили 39, а сейчас $25. Что еще? Кроссовочки. Чего только нет. Сейчас ехала мимо почтового ящика. Посмотрите, какой мне пришел конверт. Сейчас я его распечатаю. Я уже примерно догадываюсь, что там. Но вот сейчас распечатаю и покажу вам. Ух ты, как красиво. Вот такой вот красивый-прекрасивый конверт со звездами. И вот открываем. И здесь внутри вот он, сертификат of appreciation. Благодарственный сертификат выдан Валентине Абелери, Двей Atoll National Wildlife Refuge. Это вот остров, где Рикардо работает. Ну, в общем, за то, что я помогала переводить. Тогда, помните, когда русские моряки потерпели аварию около их острова, я помогала переводить с русского на английский и обратно. Это было в июле 2015 года. И вот американское правительство мне прислало такое благодарственное письмо, вот такую благодарственную грамоту. Очень приятно на самом деле. Вот, казалось бы, такая мелочь. Я когда переводила, у меня даже в мыслях не было, что там или за деньги, или просто даже за благодарность. Нет, просто перевела и забыла. А люди, видите, какие благодарные. Прислали вот такое письмо, конечно, обалденно, как приятно. Посмотрите, какая получилась прелесть. Это абсолютно то, что я хотела. Вот такие 2 ремня. Вот здесь они защелкиваются. И вот так вот 2 клеточки вместе. Кошки сразу попрятались. Сразу. И вот так вот их можно нести, эти клетки, в одной руке. Очень удобно. Только бы ручка выдержала верхняя. Ну а так, в принципе, вот такая система, конечно, идеальный вариант. Так что надеюсь, что с кошками вот я таким образом справлюсь. И на сегодня я с вами прощаюсь. Всех целую, всех люблю. Всем желаю счастья, удачи, хорошего настроения. Всего самого-самого доброго. И пока-пока-пока.